Уехал. Итого. Пятнадцать, двадцать пять. Грехи наши. Дитя мое, как мне тяжело. О, если бы ты знала, как мне тяжело. Что же делать? Надо жить. Мы, дядя Ваня, будем жить. Проживем длинный-длинный ряд дней, долгих вечеров. Будем терпеливо сносить испытания, какие пошлет нам судьба. Будем трудиться для других. И теперь и в старости, не зная покоя. А когда наступит наш час, мы покорно умрем. И там, за гробом, мы скажем, что мы плакали, что мы страдали, что нам было горько. И Бог жалится над нами. И мы с тобою, дядя, милый дядя, увидим жизнь светлую, изящную, прекрасную. Мы обрадуемся. И на теперешнее наше несчастье мы оглянемся с умилением, с улыбкой. И отдохнем. Я верую. Верую горячо и страстно. Мы отдохнем. Мы отдохнем. Мы услышим ангелов. Мы увидим все небо в алмазах. Мы увидим, как все зло земное, все наши страдания потонут в милосердии, которая наполнит собой весь мир. И наша жизнь станет тихой, нежной, сладкой, как ласка. Я верю, верую. Бедный, бедный дядя Ваня, ты плачешь. Ты не знал своей жизни радости. Но погоди. Погоди, дядя Ваня, мы отдохнем. Мы отдохнем. Мы отдохнем.